Когда отмечается День благотворительности? Нужно ли помогать больным людям и где заложен новый храм? Об этом и не только вы узнаете в программе «Дорога к храму». 5 сентября в календаре отмечается Международный день благотворительности. Ежегодное празднование этого события было установлено в 2012 году на сессии Генеральной Ассамблеи ООН. В 2013 году к этому празднику присоединилась и Россия. Эта дата приурочена к годовщине смерти матери Терезы Калькутской, которая в 1979 году стала лауреатом Нобелевской премии и получила награду за деятельность в помощь страждущему человеку. Я благодарна и очень счастлива принять эту награду от имени голодных, неодетых, бездомных, коллег, слепых и прокаженных, от имени тех, кто чувствует себя нежеланным, нелюбимым и брошенным. Согласно последним данным статистики, в России каждый 7-й житель страны занимается благотворительностью. Это составляет около 21 миллиона человек. Многие считают, что благотворительность направлена только на решение проблем, помощь сиротам, больным или бездомным людям. Но это еще и оказание содействия в восстановлении памятников истории и храмов, оснащение образовательных и лечебных учреждений, а также многое другое. Именно людям, которые получают огромную радость от того, что смогли изменить чью-то жизнь в лучшую сторону, и посвящен этот всемирный праздник. Как раз такой праздник и устроили на днях в Уфимской художественной галерее. Там открылась благотворительная художественная выставка «Мы за жизнь», в которой авторами творческих работ являются люди с ограниченными возможностями здоровья из разных городов и районов Башкортостана. Смысл и цель наша – это привлечь как можно больше людей с ограниченными возможностями к изобразительному искусству, скажем так. Если у нас этот проект будет продолжаться на следующий год, то мы как можно будем привлекать, я надеюсь, еще и людей с ограниченными возможностями, которые занимаются не только изобразительным искусством, но еще музыкой, поэзией и, может быть, даже исполнительным искусством. Уфимская художественная галерея себя вообще позиционирует как благотворительная организация. Организованные школьники, школы посещают выставочный зал бесплатно. Ну, не говоря уже о специализированных, скажем, художественных школах или Институт искусств, или Худграф. Вот. Их учащиеся в данный момент тоже посещают нашу выставку бесплатно. И выставку, и выставочный зал в целом. Девиз выставки «Неравнодушные, объединяйтесь», а главный вдохновитель и организатор мероприятия Лилия Кучимова. Если есть на свете счастье, и если есть на свете чудо, то вот это оно. Это действительно такое чудо, что моя любимая и единственная Родина, что мое правительство выделило для проведения такого мероприятия это замечательное здание. Это не просто здание, а исторически знаменитая Уфимская художественная государственная галерея. Ее недаром в народе давно-давно, много-много лет называют Башкирским Эрмитажем. Согласитесь сами, работы детей, инвалидов и взрослых из самых отдаленных поселков, сел, из самой глубинки оказались в этих торжественных, парадных и очень значимых залах. Всегда наш народ отличался одним – милосердием, состраданием, уважением друг к другу и любовью к ближнему. Это всегда проповедовалось и в мечетях, и в храмах, и в государственных учреждениях, и в образовательных центрах. И вот сегодня на этой выставке собраны работы тех людей, которые демонстрируют значимость нашего народа. Потому что за каждой работой стоит судьба, стоит история, стоят горе, слезы, боль, отчаяние и радость. Это такая победа оказаться здесь, на этой выставке. Это победа за жизнь, победа за своего ребенка, за своего брата, за сестру или победа за маму. Поэтому мы не делали никакой возрастной градации и представили работы людей от 3 до 83 лет. С Кучимовой Лилией Аслямовной мы знакомы
В следующем году будет 10 лет, когда я еще был диаконом, сослужил в Кафедральном соборном храме Рождества Богородицы. Проводили первую акцию, как раз «Мы за жизнь», и все воскресные школы участвовали на большом благотворительном мероприятии, посвященном детям, в том числе защите жизни. Вот, и все в этом участии принимали все воскресные школы. Ну и далее мы уже с ней принимали во многих акциях, участвовали, индивидуально какие-то были подходы на них. И как сегодня мы видим на той выставке, которая организована ее, в том числе усилиями и трудами, это очень большие труды, видим, что человек очень трепетно подходит к каждому человеку, к каждому случаю определенному. Вот это очень приятно, очень радует. Замечательный папа, замечательная мама, взрослый сын военный, средний сын, учащийся уже. Вот беда с детем с маленьким. И в Россию съездили, в Москву, и в Германию съездили, и не могут никак поставить окончательного диагноза. Но можно же сделать консилиум на уровне нашего Министерства здравоохранения. Можно же по квоте куда-то положить, чтобы в конце концов решить, что с этим детем делать, как его растить. Ведь пока маленький, можно что-то исправить. Пока родители в силе, они смогут его поднять. 1,5 года заболел эпилепсией, где поставили диагноз эпилепсия. Уже 3 года как лечимся в Стерлитамаке, но много инстанций прошли. Где-то есть очаг, который не дает ему развиваться. Вот мы хотели бы вот этот очаг найти и избавиться от этой болезни. Не просто люди встречаются, оказывается, по-моему, сверху помогают нам, вот как-то, чтобы дороги пересеклись. Да. И человек просто так свою беду не всегда расскажет. А с незнакомым человеку открываешься, рассказываешь, и человек от души помогает. Основная цель проекта и самой выставки – помочь людям с тяжелыми диагнозами поверить в свои силы, вернуть позитивное отношение к жизни, раскрыть потенциал и реализовать свои таланты с помощью творчества. Болезнь и беда приходит не одна, и приходит она, когда ты ее, в принципе, не ждешь. И когда я узнала, что у меня предпоследняя степень онкологии, допустим, то есть вопрос был, сломает ли она меня, убьет эта болезнь. Ну, и есть такая поговорка, что нас не убивает, делает нас сильнее. А сильнее нас делает какая-то работа, какой-то вклад, какой-то, я не знаю, какой-то позитив. Так что если лень, хандра, если вас постигла лень, хандра, какой-то недуг, займитесь чем-то позитивным, выберите для себя какой-то вид творчества. Творческий человек, он, в принципе, это гармоничный человек. Он несущий добро и свет. А если вы чувствуете себя более счастливым, значит, вы чувствуете себя здоровым. Вообще, конечно, я не знаю, когда заболела, то в первую очередь хотелось как-то реализовать себя. То есть как-то направить в хорошее позитивное русло, чтобы не было в голове места для каких-то разочарований, каких-то страхов. Творчество сделало свою работу, но не прошло бесследно. Оно радует меня, радует других, радует глаз. Я многим занималась, но остановилась на декупаже. То, что он яркий, то, что его можно дарить. Вот, например, соответствующий. У нас всего лишь одна жизнь, чтобы все успеть. Или просто. Жизнь прекрасна. По сути, действительно, жизнь прекрасна. Со своими заморочками, со своими... Она не делает в жизни не проблема, а задачи. И все задачи даются человеку по силам. Он способен их решать. Если для чего-то тебе это дано, значит, ты должен это решить. Перейти на более высокий этап. Должен все это преодолеть. В 3 выставочных залах галереи представлено 592 работы самого разного плана. Это акварель, батик, выжигание по дереву, вышивка и различные поделки. Все работы наполнены жизнелюбием и радостью бытия. Любая работа интересна, но когда работы выполнены инвалидами, это вдвойне интересно и пробирает до дрожи, так сказать. Пусть выставки такие продолжаются, пусть будет польза от этих выставок.
И пусть люди знают, что люди, у которых какие-то отклонения есть в физическом плане или в психическом, они тоже могут творить вот такие вещи интересные. Ни для кого не секрет, что люди с ограниченными возможностями зачастую бывают очень талантливы, и им есть что показать миру. Я на этой выставке представляю свои работы. Начала ходить в арт-студию. Это где-то 8 лет назад. Ну, в общем, 50 лет начала рисовать. Подтолкнуло не очень приятные события в жизни. Многочисленные операции. Хотелось что-то светлого такого. И вот увидела объявление арт-студии, пошла. Мне очень понравилось. И я хочу сказать, что мне в жизни вот это вот рисование очень помогло, потому что всегда позитивное настроение, всегда хочется что-то красивое воплотить на бумаге, сделать. И то есть вот эти все негативные мысли, все это ушло. И вообще хочу сказать, что с рисованием у меня даже мышление как-то поменялось. Этот проект дает людям, оказавшимся в трудной ситуации, любовь, надежду и стимулирует бороться с недугами и жить дальше, невзирая ни на что. Ремида, мы, конечно, все тебя поздравляем с таким успешным творческим началом. Это твоя первая в жизни выставка, но просто так с пустыми руками, конечно, не отпустим. Мы тебе даем конкретное боевое задание, и к следующей выставке ты должна сделать новую такую работу, чтобы просто все ахнули. Попробуй только откажись. От всей души мы тебе дарим вот этот набор. Спасибо вам большое. Ко всем дипломам, грамотам и благодарственным письмам, которые мы вручаем на протяжении 2 недель, мы прикладывали твоего вот этого чудесного ангелочка. Ну кто от него откажется? Теперь, когда в кабинете руководителя вы зайдете и увидите этого ангелочка, вы точно знаете, это работа Ремиды, он обязательно принесет всем счастье. Спасибо тебе, Ремида. Вам спасибо большое. После несчастного случая совершенно другая жизнь начинается. Начинаешь думать и слышать, и жить по-другому. Почему ангелочки, почему сердечко, почему лебеди? Потому что мне хотелось передать слово «любовь», а любовь – это есть Бог. И чтобы люди помнили, и люди слышали. И почему-то хочется люди, чтобы начали слышать свою душу. Всегда жить, чтобы жили красивее, еще ценили здоровье и все, что есть у них. Очень часто в нашем обществе любят повторять, что инвалидность – это не приговор, что с инвалидностью можно жить полноценной жизнью, учиться, работать и создавать семью. Но здоровым людям, которые не сталкивались с этой проблемой, очень сложно представить, насколько тяжело им приходится. У меня такие вот друзья появились, которых не было, когда я была здоровая. И здоровье в первую очередь улучшается, и состояние, и вера, и надежда все больше и больше. И от этого хочется помогать другим самой. Вот почему-то вот выбрала вот так. Именно через ангелочков, сердечко и так далее. Людям всегда нужно помогать. И главное, любая помощь, она настолько важна, и это помощь такая, что каждая помощь, все, что происходит, это опять-таки услышать свою душу, Бога в себе, и жить по-другому. Согласно официальной статистике, в Российской Федерации насчитывается 14,5 миллионов инвалидов. Это больше 10% населения страны. Инвалидов не часто можно увидеть на улицах, потому что эти люди вынуждены существовать в своем собственном мире, который, как правило, заканчивается на пороге их собственной квартиры.
Когда удается конкретно, действительно, адресно кому-то помочь, и когда ты видишь, когда светлеют глазки мамы или ее ребеночка, это вот, ни с чем не сравнимое счастье. Никакая зарплата, никакой Mitsubishi Pajero, никакой личный остров не могут сравниться с тем состоянием души, когда удается сделать какое-то доброе дело. Люди с ограниченными возможностями – такие же полноправные и полноценные члены общества, которые хотят и могут активно участвовать в его жизни. Надо только помочь им в этом. Меня окружают очень хорошие люди. Принцип бумеранга. Как ты к людям относишься, так и они к тебе. Если ты с любовью относишься к человеку, он тоже с душой к тебе будет относиться. Позиция «мне все должны» – это не для меня. Нужно понимать, что есть добро, а что есть самоуважение. Вот я делаю добро, я лучше всех. То есть от души делать. Не заботьтесь о том, что скажут другие. И лучше всего, чтобы не знал никто, что сделано добро. Просто для души, для человека. Может быть, спонтанно иногда даже происходит. Значимость данного проекта трудно переоценить, так как он способствует самому главному – социальной адаптации людей с ограниченными возможностями, к позитивному отношению к жизни. Мне 76 лет, я инвалид, у меня муж тоже инвалид, неходячий дома. Вот я и занялась рукоделием. Было трудно, конечно, в трудном положении было. Была мама старенькая. Я за 2 инвалидами ухаживала. А вот когда мне грустно было, я, значит, стала заниматься вышивкой. Очень довольна то, что меня взяли на выставку моей работы. Когда мне грустно, я вот начинаю вышивать. У меня очень трудное положение бывает. Я сажусь и вышиваю, и все забываю, и мне так весело, радостно. Вот все мысли у меня уходят никуда. Нам по плечу дается ноша, мы вынесем, что Бог пошлет. Любовь порой на плод похожа, что по стремнине нас несет. Это стихи можно присоединить вот к этой выставке, которая о любви, о жизнеутверждении, о счастье, о радости, о красках жизни, которых мы порой не замечаем в своей обыденности, суете. И вот придя сюда и пропитываясь вот этой энергетикой детских замыслов, надежд, мечтаний, ты просто становишься, может быть, чище, лучше и думаешь, что надо жить дальше, не надо поддаваться печалям, горестям, каким-то невзгодам. Все в наших руках. Созданные картины, вышивки, всевозможные поделки показывают, насколько творческий у нас народ. Глядя на то, как творят, как рисуют, как находят в творчестве отдушину, хочется жить. И радоваться тому, что ты такой с руками, с ногами, с головой здоровый человек и еще можешь чего-то ныть. Ограничение возможностей накладывает свой отпечаток на характер таких людей. И, пожалуй, самой яркой чертой становится желание быть нужным и полезным. Добро, конечно, нужно, наверное, делать каждому человеку. И причем я стараюсь это делать хотя бы 1 раз в день, скажем так. Если я кому-то не помог, это, может быть, смешно звучит, но 1 раз в день обязательно нужно сделать хорошее дело. Спасибо тебе огромное за помощь. Продолжай творить такие замечательные добрые дела. Тем более у тебя футболка такая замечательная. Видишь? Спасибо деду за победу. Ты настоящий помощник. Спасибо тебе. Мой отец, священник, пришел осветить выставку. Его попросили. Вот. И папа все время меня приглашает куда-нибудь с ним. Вот. Я сюда пришел. Мы это все осветили. Но я хотел бы после школы пойти в семинарию, чтобы стать священником. Первым делом, да, благотворительность, тоже освещать. Все, кто просит, нужно помочь. Да. Конечно же, православному человеку необходимо
помогать людям, нуждающимся в этом, особенно попавшие в тяжелое положение, в беду. Вот. Конечно, бывают разные моменты, к разным моментам нужно подходить определенно, будь то люди, которым необходима медицинская помощь, будь то люди, которые попали в тяжелую ситуацию. Хочу сказать об этой уникальной выставке. Вот это и есть адресная благотворительная помощь. Потому что каждый художник, который сделал работу для этой выставки, он выплеснул свою душу навстречу людям. И ведь все работают благотворительно. Когда мы монтировали выставку, это было содружество творческих людей, неравнодушных к жизни, хороших людей, прекрасных. И мы видели реакцию зрителей на эти работы и восторг наших детишек. То есть люди делятся любовью друг с другом. Вот это и есть благотворительность в широком смысле слова. Да? Спасибо. Благотворительность, добро делать обязательно нужно. Всегда нужно делать, каждую минуту, даже мысленно. Даже мысленно нужно. Ты всегда должен знать, что в тот момент, когда тебе хорошо, когда ты благополучен, кто-то в этот момент может страдать. Страдать ребенок, я не знаю, бабушка, пожилой человек. Ну, как-то посильно нужно оказывать помощь, я не знаю, словом, взглядом, я не знаю, финансово, если возможно это. Детям там какие-то подарки, какие-то вещи, я не знаю, узнать, где это находится, перечислить деньги, перечислить какие-то необходимые, я не знаю, будь то краски, будь то лоскутки. У каждого человека найдется в быту дома то, что он может раздать или подарить. Просто отдать, просто так, безвозмездно. Всегда найдется. Если говорят, ты хочешь, значит, ты можешь. Хочешь ты делать добро, значит, должен обязательно делать. Хочешь заниматься каким-то творчеством, хочешь как-то, значит, все у тебя получится. Мне выпала большая честь, что две мои работы выставлены на этой выставке. Я благодарю Лилию Аслямовну за ее бесконечный, героический, милосердный, подвижнический труд, за ее работу, за ее отношение к людям, такое христианское. Вот, за ее любовь к людям, за ее почитание наших слабостей, наших каких-то, за ее радость нашим успехам. Вся ее деятельность направлена на благотворительность. Она творит благо. Она не получает за это ни копейки вот для себя. У нее есть своя пенсия и просто благодарность людей за ее труд. Когда в дом человека приходит беда, его жизнь очень резко меняется. И автоматически происходит отсев тех людей, которые были возле него. Почему-то ненадежные сразу отсеиваются, сразу бросают. Но появляются откуда-то, из ниоткуда, совершенно порой чужие люди, но с нежестоковыйными сердцами. Вот такое хорошее, старинное, доброе слово. Но нежестоковыйное сердце. Как важно иметь рядом надежного человека. Вот есть замечательные строки. «Безмерно мало нужно людям. Земля и воздух, вода и хлеб. Да знать, что в трудную минуту придет на помощь человек». Вот эта выставка подтверждает просто вот мудрость этих слов. Люди, которые нуждаются в поддержке и понимании, есть везде. Нужно только оглядеться вокруг. Было бы здорово, если бы каждый человек поделился бы с ними своим теплом и общением, без жалости и страха. Ведь каждому человеку необходимо чувствовать себя нужным и желанным. 31 августа епископ Салаватский и Кумертауский Николай совершил чин освящения закладного камня в основании храма во имя блаженной Ксении Петербургской в селе Новоселке Федоровского района. Сегодня в деревне Новоселки Федоровского района Республики Башкортостан закладывается камень в основании храма в честь блаженной Ксении Петербургской.
Это Чувашское село, в котором вот люди пожелали построения храма. И вот сейчас как раз идет чин закладки камня. Благословенное знамено будет место сие в дом молитвенный. Честь и славу Бога в Троице, святи и славимого, Отца и Сына и Святаго Духа. Господи, за утро, и за камень Божие положи во славе себе, и постави его стол, и возлияй вверху его и рече, яко есть Господь на месте.